Судак – небольшой курортный город на южном берегу Крыма. Он известен хорошо сохранившимся памятником средневекового искусства Генуэзской крепостью, а также ежегодным фестивалем «Генуэзский шлем». В Судаке песчаные и галечные пляжи. Название Судак происходит из двух тюркских слов «су», что значит вода, и «дак» – горный лес. Путешественники приезжают в Судак ради прекрасного мягкого климата, отличного пляжного отдыха и теплого моря. Вдоль береговой линии протянулось несколько хороших пляжей, покрытых кварцевым песком. Купальный сезон длится 138-140 дней, а количество солнечных часов составляет 2550 в год. Это больше, чем в Ялте. А вы бывали в Судаке? Поделитесь впечатлениями. Я, Бумберов Петр, у меня все о жизни и недвижимости на юге России. Подписывайтесь.